Ну, что можно добавить? Гитара, мне, как она звучит, нравится. Одни скажут, стекло, мы стратокастер не любим. Вообще, я в юности, я вам скажу честно, стратокастер не любил, потому что это была самая распространенная гитара. Самая распространенная. Ну, как видите, самопальный хамбакер, самодельный, подчеркиваю, с сопротивлением, порядка, ну, на одной катушке вот мы играли, это было 5 килоом всего лишь. Какой звук вы слышали? Если вы сделаете этот хамбакер на 16 килоом, вы уже к нему добавите конденсатор. То есть уже у вас появится та мягкость. Вот такая вот, смотрите. Сейчас. Эту знаменитую песню играл человек из группы Браво на телекастере. Вот я вам сыграл телекастеровский звук на страте. Я не вставал на пульт, я не регулировал компьютер, я просто это все делал на гитаре, 2 движениями, пожалуйста. То есть смотрите, какая чувствительность. А теперь хамбакер. Надо вам грязный хамбакер. Накрутили на 10. Надо чистый. Надо сингл. Надо телекастер. Надо леспол. Такой мягкий звук. В общем, на гитаре можно играть, не останавливаться, ну, она просто затягивает, ее просто не хочется вынимать из рук. Красную я вам проверил, показал, что нет никакой звуковой обработки, нет никакого фона. Кстати, на первых видео вы слышали, был такой фон. Это, значит, сосед Андрей уезжал, и он отрубил мне заземление возле гаража. Я не знаю почему, или может кто-то лез через гаражи и обрубал заземление, и там у меня был жесткий фон. Я просто нашел, где оно оборвано, все восстановил, подключил, фона нема.
Еще там есть люди, которые пеленают полностью весь темброблок под пигардом, все заклеивают фольгой. Друзья, этим самым вы убиваете звук гитары. Если вы хотите знать, как правильно заэкранировать гитару, заходите на канал Денис Емельянов, смотрите, учитесь и не повторяйте ошибки, которые делают лохи, неудачники, студенты. На самых крутых топовых гитарах экранируется темброблок. Есть гитары, которые внутри графитовой пропиткой покрывают. Да, есть такое дело. Но все-таки лучше, если покрытый будет только темброблок. То есть возле датчиков мы экран не делаем. Я вам так делать не рекомендую, чтобы у вас здесь была фольга под пигардом. Только темброблок. И у вас получится крутой звук. Саша с Липецка, если ты смотришь это видео, ставь палец вверх, потому что как твоя гитара звучит, я до сих пор не услышал. Кстати, провод, который ты прислал, звучит в этом хамбакере. Я надеюсь, этот звук будет радовать людей, и он будет лечить людей музыкой. То есть это музыка. Вот я не могу, еще, кстати, я не знаю, как передать звук, который я чувствую в видео. Я и хотел это как-то снять, чтобы вы слышали, что я слышу в наушниках. Потому что в наушниках я слышу, бомбический саунд. Просто бомбический. Вот. Если среди вас есть гитарные мастера, которые занимаются электрогитарами и делают хорошие электрогитары, обязательно ставьте палец вверх и говорите, что вам понравилось, что вам не понравилось. Если вам не понравилось что-то, пишите ссылку, где вы снимали подобные видео, и там у вас все идеально. А я потом посмотрю и проверю. Вот. Как звучит гитара, показал. Мне добавить больше нечего. На этом занавес и ура!